Я начну с того, что будет, а потом как бы дальше продолжу, почему это так. сегодня прокуратура всеми своими возможными действиями, как за, сказали адвокаты, взяла меня в заручниками. Их нежелание простое. Они апеллируют какими-то сумасшедшими цифрами. Среди вас того положите до не данного Нет. А, соответственно, как бы, что они хотят? Они нарисовали какой-то миллиард убытков, Нашли пять человек, уже предъявили порядка там, 400 или 500 миллионов залогов. И сейчас будут требовать или как бы, вести любые действия, связанные на то, чтобы дать всем участникам этот миллиард разделить. Поэтому как бы, понимаем, что Руденко получит 200, я получу 300 и так далее. Но это то, что происходит и чем занимается прокуратура. Теперь почему? А, то клопотание, которое было со стороны моих адвокатов, здесь есть докладная записка, цену о том, что я 2017 года користуюсь политическим вплывом. Фактично заблокировал работу одней из привыкующих Краины в Угольных шах ДП Краснолиманский. Здесь я с ним согласен. Только в одном: что сегодня это дело это дело политическое которая давит на меня. И что либо есть в этом деле, это статья 255, которую выдумали прокуратура, на основании чего э, меня и держит. Лишая э, как бы свободы и так далее. Плюс ко всему давят на весь бизнес. У меня вопрос, почему э, записка, где исследуются дела... 17-го года. С 2017 -го года на каком основании, если дело возбуждено в 21 десятом, какой-то участковый пытается анализировать действия 2017, когда еще не существовало ни ДБР и так далее, да, как он там организовалась, эта структура. Поэтому все это фикция, которая сегодня заблокировала весь бизнес, которая ведет уничтожение бизнеса и за последние два месяца. У них это как бы хорошо получается. Предприятия фактически остановились. Предприятия не могут вести нормальную деятельность, что ведет практически к остановке и ухудшению стана как государственного предприятия, так и частного. Объясню почему. Все большие цифры на сегодняшний момент, чтобы ваши числа немножко понимали, что такое угольная промышленность Украины. Угольная промышленность Украины берет из бюджета Украины 2,5 миллиарда гривен. 2,5 миллиарда. Государственное предприятие, если мы говорим в частности сейчас о ПГП Краснолеманке, берет ноль. Как бы цифры сами говорят за себя, кто где ворует. Что касается НДСа, который инкриминирует непосредственно какой-то там невыплаты и так далее. вот я вам скажу. Сегодня системная проблема. Всей государственной отрасли составляют порядка 5,7 миллиардов незарегистрированного НДС. Если говорить о НДС относительно ГП Красноалиманка, так вот в тех суммах, которые нарахованы к уплате ГП Красноалиманка, 750 миллионов согласно аудита и выставка. Это штрафные санкции налоговой инспекции. К сожалению, тяжело разговаривать с людьми или люди, пишущие бумаги, не имеют соответственного опыта, не понимают, что такое бухгалтерия, экономика и налоговый кодекс. То есть, есть масса моментов, которые, к сожалению, невозможно дискутировать с людьми, которые этого не понимают. Так что, что касается, вы не найдете в материалах дела, и вам прокурор не предоставит по причине того, что это неинтересно, сколько. ГП Красноалиманское должно ООО Краснолиманское за тот период, когда мы владели собственностью. Я вам покажу 800 миллионов. 800 миллионов должны. Что касается судебных споров, которые идут между хозяйствующими субъектами, за период нашего владения у нас да, есть претензия порядка там, 7 миллиардов. При этом прокурорам не положит первое решение суда и исполнительный лист, где у ГП Краснолиманка должно... О, Краснолюманская. Этого нет. Это идет э, фактически как бы э, обман судей. К сожалению, как бы полноты картины, которая существует, э, вам будет тяжело вникнуть, потому что очень большое количество времени и очень большое количество судей. Но я постараюсь вкратце вам это объяснить. <coughs> Шахта Краснолиманская с О, Краснолиманская, с 2014 -го года по 2017 -го была захвачена есть уголовное дело, которое рассматривается в том числе и Генеральная прокуратура, где был факт, который был установлен, был справка ТПП, которая как бы формировала о том, что действительно предприятие было захвачено. И за этот период установленные лица государственного предприятия украли 6,3 миллиардов. И в этом идет спор, который в реестрах везде есть. Дальше в 2020 году произошло то же самое захват большой. Та же самая сумма есть. Но опять прокуратура об этом почему-то молчит, потому что все однобоко. Э -э в нашем процессе мы постоянно <сделяю> видим одно э и то же фраза, спич со стороны. Мы там затягиваем сроки, мы там затягиваем. Да никто ничего не затягивает. Затягивает, с моей точки зрения, прокуратура. Я обратил бы, в вашу честь, обратить внимание на то, что высновок, которые используют... Э прокуратура от 9.05.23 года. От 9.05.23 года. То есть они установили факт не выплат НДС а на основании выставка 23 -го года. И ровно год ждали предъявить кому-то претензию. Это ничего не доказательство, мы это и так понимаем. <coughs> Мало того, если смотреть в корень, предприятие само настояла и подала в суд на то, чтобы провести проверку, которую благодаря силовым действиям со стороны прокуратуры и ДБР сегодня приостановили на 30 дней. Что само по себе говорит, что не сторона защиты затягивает процесс, а сторона, которая нас в чем-то обвиняет. Это четко прослужится по всему делу. Поэтому все цифры, которые говорит прокурор, прячет документы, являются нарушением закона, за который придется кому-то отвечать. И, к сожалению, как бы, мы уверены, что это не мы. Для полноты как бы, картины, к сожалению, мы не так быстро можем работать, как прокуратура, писать там 150. Да, мы как бы в спокойном режиме сегодня уже взяли американскую лоббистическую компанию, которая сейчас переводится все дела, и будем делать анализ самого процесса для того, чтобы показать нашим зарубежным партнерам, что происходит в стране, какой уровень цинизма и чем люди занимаются сегодня, фальсифицируя дела. Не так все быстро, но я уверен, что мы все это успеем. Поэтому, Ваша честь, вы примите решение, это ваше решение, ну как бы все обвинения в моем адресе полностью отрицаем. Спасибо.